кажется, не было уже. Реально не может попасть. Бля, какая запись. Ух ты! Рома преследует преступника. Ведем скрытую съемку. Ой, Маша, выбери это пиво. Холодно, яичком холодно. Очень холодно. Ау! Так, какой там у них номер? Сейчас мы их остановим. Ободрилы. Гамакрилы, пристегнись. Какой неудачный. Так, продолжаем преследование. Он будет фотографировать? Блядь, запись, я еще всю хуйню сказал.